Можливості створити власну длоковійну громаду, вони шукають можливості для того, щоб десь знайти подібні речі і створити, значить. Три крапки та е, спасибі велике. Низ ми повернемося до обговорення ще цього контексту. А зараз е, інформація от такого штибу. Армія оборони Ізраїлю Цахал підтвердила вбивство військового командира угрупування Хамас Мохамета Дейфа внаслідок удару mm -hmm. по хан Юнісу 13 липня. Про це йдеться у заяві Цахала. Напередодні Ізраїль атакував ліванську столицю Бейрут. Давайте подивимось на цитату. Сахал завдав цілеспрямованого удару в Бейруті по командиру відповідальному за вбивство дітей в Мадждал Шамсі і вбивство багатьох інших ізраїльських цивільних осіб. Нагадаємо, минулого тижня зі сторони Ливану по Ізраїлю запустили близько 30 ракет. Частину ізраїльська протиповітряна оборона змогла перехопити, але деякі все ж таки долетіли. Під ударом опинилися селище на голландських висотах. Там ракети вдарили по футбольному полю, де в той час були діти. 12 з них загинули і понад 30 отримали поранення. Давайте будемо обговорювати цю тему з професором політичних наук університету Барилан Ханін з нами на живому зв'язкові. Не доброго здоров'я, шалом ізраїль, Спасибі, що з нами, шалом Україна. доброго здоров'я всім вам і вашим сердачам. Спасибі велике, що знайшли час бути і роз'яснити ситуацію. Яка яка вона от на зараз в цьому контексті? Емоційно перш за все, а потім прикладним штилом поговоримо. С вашего дозвола я продолжу российскую. Так. На самом деле дякую. На самом деле, ситуация... Мы ожидаем то, что называется all-out war, то есть полномасштабная mm -hmm. война, которая в дополнение к операции в секторе газа, железные мечи, судя по всему, уже достаточно давно в таком несколько сниженном формате идет на севере Израиля в отношении южно-ливанской Хизбаллы. Это вишенка на торте, так сказать, главный прокси в этом регионе Ирана. Они начали обстрел территории Израиля еще 8 октября, то есть сразу после 7 октября прошлого года. И с течением времени, хотя формально это считается позиционными военными действиями, на самом деле и географическом, и в смысле, и по степени интенсивности это уже постепенно выходит за рамки позиционного конфликта. По сути дела, прифронтовыми территориями является чуть ли не четверть Северных районов Израиля, четверть Израиля на севере и практически уже третья до половины территории Ливана. Сам Ливан, как вы понимаете, не представляет собой единого сообщества, там различные этнические и этнонациональные группы, там и христиане из числа которых избирается президент, там сунниты, арабы-сунниты, которые делегируют премьер-министра, там и шииты, а Хизбалла это шиитская радикальная террористическая группировка, их представитель обычно является председателем парламента, там и друзы, и целый ряд других групп и так далее, далеко не все в восторге от того, во что их втягивает Хезбалла. По сути дела, Хезбалла является диктатором в этой стране, по сути дела, она находится, Ливан находится у них в Капкане. И, в общем, стал полем, давно стал полем конфликта между Ираном и Саудовской Аравией, которая поддерживает суннитов и поддерживает правительство. Ну а Иран вооружает, финансирует, тренирует и передает аутсорсинг из различного рода, различного рода поручения. Ну и, как мы понимаем, долгое время Израиль с этим мирился, с таким вот позиционным конфликтом до войны и даже во время войны, полагая, что прежде чем начинать военные действия, операции на севере, нужно закончить с бандитов, извините, не политнекорректный термин, закончить с террористическим квазигосударством в секторе Газа, Вычеркав, выкорчевать ячейки Хамаса в Иудеи и Самарии, то, что в мире вызывает западный берег иордан определиться, что делать с йеменскими хуситами. За всем этим стоит Иран. Соответственно, но сейчас ситуация стала абсолютно нетерпимый, и хотя э, западные страны, Соединенные Штаты, Франция, некоторые другие западные страны, отдельные арабские столицы пытаются достичь какого-то дипломатического решения. Ну я не думаю. Это примерно как если бы Киеву сейчас предложили дипломатическое решение. Предложили, конечно, но на тех условиях, на которые вы были бы не в восторге. Вот и мы не в восторге uh -huh. от тех решений, которые вам предлагают, нам предлагают. Так что дальше, если позволите еще одну фразу. Дальше. Дальше там вопрос такой, как поступит Иран после всех точечных ликвидаций, на которые пошло военно-политическое руководство Израиля. И ликвидация Мухаммеда Дефа, о котором вы сообщили, и номер два в Хизбале, который ликвидирован в шиитском квартале, то есть в штаб-квартире. Практически в штаб-квартире Хизбалы в, в Южном Бейруте. И то, что приписывают Израилю, но Израиль это не взял на себя ответственность, не подтвердил ликвидации Исмаила Хани не где-нибудь, а в святая святых, в штаб-квартире корпуса стражей исламской революции в самом Иране, в самом Тегеране. Поэтому мы ожидаем некоторые реакции, не исключено, что уже сегодня ночью, со стороны этих самых сил. Но опять-таки, как говорят наши коллеги и друзья-американцы, If you want to shoot, shoot, don't talk. Пока что мы слышим очень громкую фразеологию. Есть последователь за этой фразеологией нечто. Это хороший вопрос. Пока что израильские войска, прежде всего ВВС и ПВО, находятся в состоянии повышенной боевой готовности. Как будут развиваться события, мы и вас, ведь прогрессивное человечество, проинформируем. З приводу uh, тоді сприйняття вашої думки з подякою uh, теж по-американськи відповім вам Роджер Тед. Uh, зрозуміло і подякую. подякували за, за, за це, але хоче ще буквально нас дві хвилини залишається. Дуже цікаво е, з вами говорити і бачите, ну тільки етерна дисципліна спонукає нас от стиснути цей діалог. Я хочу нагадати вам слова міністра Каца. Якщо ви ще з нами, пане Зеєв, е, так дякую е, слова міністра Каца, та коли він порівнював з Садамом Хусейном одного з важковагових політичних лідерів світу. Реджепа Таїпа Ердогана, який е, сказав, що Туреччина готова зайти в Ізраїль. Для чого турецький лідер е, говорив це? Хай емоційно, ну але ж знову ж таки, лідери такого калібру, емоційні навіть вислови, вони ж просто так не роблять. Як е, ви прекрасно розумієте, емоції обычно політики, серйозні політики оставляють в стороні. Ну іноді е, коли. Когда... мы говорим о политиках, которые руководствуются своими глубокими убеждениями, и они полагают, что они имеют право сказать все, вне зависимости от того, какую пользу или вред это принесет их стране. Господин Эрдоган является пещерным антисемитом и идеологическим последователем братьев-мусульман. Так что в этой непростой ситуации, правда, длительное время э, они принимали во внимание, заканчивая, принимали во внимание э, тот факт, что полностью рассориться с Израилем – это тяжелый экономический ущерб по Турции, экономика которой сейчас в любом случае э, не в самом блестящем состоянии. Но, видимо, в данном случае его идеология, его ненависть к сионизму, к Израилю и антисемитизм э, заставили его произнести